Даш, а где протеин? Мы же его 2 дня назад брали. Почему все пусто-то? Че, падает ничего там нет? Почему быстрее? Надоел выдумывать, сам сожрал, поди да и забыл. Как сожрал? Неужели сожрал? Дядя, ты не видел кошку? Я ее везде потерял, нигде найти не могу. Я вообще не знаю, Даш. Ну, странно. Она была здесь, и сейчас ее нет. Ну, она- Дядя, кошку обязательно надо найти. Ведь она такая добрая, умная и вкусная.